есть ряд вопросов на сегодня. Традиционно у нас пять вопросов в городском главе. Есть вопросы, которые связаны между собой. Это вопросы по поводу активности желтоводцев, которые задают вопросы городскому главе. Есть вопросы, которые касаются электронных петиций. И есть вопросы, которые касаются моих приемов, в том числе тех, которые проводятся в субботу. Впервые за историю, я так понял, исполкома, Приемы действительно проводились в субботу и сейчас проводятся в субботу. Ну, можно долго спорить о приемах. Я считаю, что городской голова должен провести приемы. Почему в субботу возникла необходимость вести приемы? Потому что в реальной жизни люди сталкиваются с тем, что они целый день на работе прийти в, в рабочее время на прием городского голове, голове, голове у них проблем Поэтому я решил все-таки принимать в субботу. Это касается всяких кстати, коммунальных предприятий, потому что наши потребители услуг коммунальных предприятий сталкиваются с тем, что, как правило, коммунальные предприятия принимают в рабочие дни. То есть, когда люди работают, человек работает на вазоке. Как он может в рабочее время, ему надо отпрашиваться, как? А если он там работает на работе, где он не может просто уйти, смена за него должна работать. Поэтому я советую другим предприятиям коммунальным в том числе и бюджетным организациям, которые расщают прием граждан, все-таки задуматься и сделать график работы людей своих таким образом, чтобы могли принимать людей по субботам. Вопросы, которые задаются, ну, они традиционно касаются всех жителей. Это вопросы освещения, вопросы спиливания деревьев, ремонта дорог и так далее. И так далее. Когда спрашивают меня, были ли реальные предложения по по, скажем, по каким-то новшествам в городе Желтой воды. Ну, реально там каких-то интересных идей я пока не увидел. Вот. Неожиданно выиграло у нас в бюджете участие предложение по борьбе с амброзией. Это интересное предложение, кстати, есть план интересный, то есть человек, который там активно этим занимается, мне понравилась активность этого человека и достаточно интересное предложение. Я сам для себя думал, что это нереальный проект, но на самом деле он оказался достаточно реальным. Я вам скажу, жителям до сведения, что из-за этого проекта один из сотрудников исполкома, начальника отдела, получал задание обсчитать трудоемкость работ по удалению амброзии в городе Желтой Воды. То есть даже такие работы проводились, и как ни странно, оказалось, что это работы реальные, то есть они не являются заоблачными, то есть они не требуют сверх большого затрата труда, труда и времени. Относительно тех предложений, которые поступают, ну, вот, скажем, я хотел услышать предложение, ну, в частности, например, по памятнику, который находится на площади мира. Есть разные предложения, недавно, скажем, мне на электронную почту пришло предложение, я считаю, оно очень интересно. Анатолий Александрович Налютов предложил на месте этого постамента сверху поставить просто крест. Просто крест с ориентацией, ну, как вы знаете, крест ориентируется, ориентируется север, там, юг и так далее. Вот это интересное предложение, он нейтральный, как бы, общая концепция христианства, крест и так далее, и так далее. Вот, там другие предложения, памятники шахтерам, чернобыльцам были, но они как бы говорят о том, что вот интерес этого конкретного человека он хочет увековечить в этом памятнике. Хотелось бы, чтобы этот памятник все-таки касался всех жителей города и был интересен для всех. Вот. Поэтому мне интересно услышать от жителей города Желтой Воды предложение по памятнику на площади Ленина, на площади Мира, извиняюсь. Если есть предложение вообще убрать этот постамент, да, это тоже, кстати, есть такие предложения, но они будут иметь место. Единственное, вы должны понимать, что попробовали одна из фирм удалить этот памятник при помощи отбойных, отбойных молотков. Оказалось, сам бетон настолько прочный, что при помощи обычного отбойного молотка, то есть того инструмента, который есть в наличии, удалить, снести этот монолит практически невозможно. Ну, взрывать в городе я, как бы, вы же понимаете, в центре города взрывать там я не собираюсь. Поэтому есть, есть вот, скажем, необходимость услышать от жителей предложения, они актуальны на сегодня по памятнику на площади мира. Это пока остается активальным. Да, было предложение, кстати, разукрасить этот монумент в виде вышиванки, тоже интересное предложение. Вот. Но мне хотелось бы услышать мнение большого, большой численности жителей нашего города. То есть пока вот отдельное предложение. Вот в этом моменте есть интерес. Есть моменты, которые мы зеваем, скажем. Обращаются жители о том, что там где-то какой-то вопрос не разрешен. Но это точечные вопросы, они мне помогают, в конце концов, быстро, своевременно реагировать, но это точно. Принципиальных предложений по городу, тоже то предложение, допустим, как нам улучшить работу коммунального предприятия по я не увидел. То есть много критики, много там желающих покритиковать, по, скажем, Высказаться в пользу там, то, что не делается то, не делается. То. Но вот конструктивных предложений пока нет. Конструктивных предложений. Как сделать работу этого предприятия более лучшей, пока мы не увидели. По поводу вопросов, которые у нас озвучиваются здесь. Схема такая. Заходят несколько вопросов, обычно это до 10 вопросов. Пусть жители меня извинят, я выбираю те вопросы, которые являются, на мой взгляд, наиболее актуальными. Ну, допустим, вот один из вопросов это... Оплата за газ. Каким образом правильно производить оплату за газ? Ну, еще раз повторюсь, я не являюсь работником службы, которая занимается взиманием платежей за газ, поэтому я в этом вопросе не знаю. Если этот вопрос будет интересовать многих жителей, тогда мы попросим на нашей встрече представителя соответствующего предприятия, и он вам сообщит, как это правильно делается. То есть это какие-то, ну, вопросы точные, которых я, честно говоря, здесь в данном случае пока не компетент. По поводу счетчиков, я уж пробегусь по поводу счетчиков, которые устанавливают на дом. Здесь есть два аспекта. Первый аспект – это прежде всего счетчики устанавливаются с точки зрения, в конце концов, экономии ресурсов, то есть того газа, который для нашей страны дается очень дорого. С другой стороны, жители недовольны тем, что после установки этого счетчика изменяются расчеты с потребителями. Но в конце концов, в конечном счете, самое главное ведь это экономия. Я вам рассказывал сегодня на оперативном совещании, что есть проблема в желтых водах, это кража электричества. Вот. Есть такая же проблема с бесконтрольным расходованием газа. В конце концов, если счетчики будут стоять на доме, счетчики будут стоять на квартирах, тогда можно будет определить, если кто-то ворует газ, очень просто. Разница показаний. Потому что газом, знаешь, у нас подъезд не отапливается. То же самое по электричеству. Если берется разница между домовым показанием и показанием по квартирам, примерно считается, сколько у нас лампочек горит в подъезде в подвале, можно определить, сколько должно заходить электричество. Если электричество гораздо больше заходит по мощности, то получается, что кража электричества в подъезде с точки зрения того, что люди считают, что незаконно устанавливаются счетчики. Скажу так, есть практика судебная уже на сегодня по Днепропетровску. Я общался с представителями, в том числе ОСББ, которые возглавляет это движение по Днепропетровску. Есть практика интересная по обжалованию этих действий. Но я еще раз говорю, в данном случае речь идет только о судебной практике. Больше я пока еще сказать не могу. На ближайшем оперативном совещании мы предполагаем, круглый стол с совместно с представителями Депрепетровс Газа, то, что вы называете газовой службой, по поводу установки этих счетчиков и последствий, как установки, так и неустановки этих счетчиков. Такое предполагается у нас действие, то есть круглый стол с этим представителями. Я прошу жителей города задать и другие вопросы, которые касаются общения с Нербетров с газом, то есть то, что вы называете газовой службой, и мы ваши вопросы, которые будут интересны, Но ну, я, я посчитаю, что интересно, например, отключение стояков в случае, если кто-то не допускает в квартиру представителей газовой службы. Это вопрос актуальный в городе. У нас были серьезные скандалы, но на сегодняшний день практически, скажем, вопрос урегулирован, по крайней мере. Но вы должны понимать, что если действительно в квартиру не могут попасть представители газовой службы и есть опасность взрыва, то в конце концов у них ничего не остается, как пока отключить стояк. У нас, к сожалению, квартиры по квартирам газ не отключается, к сожалению. Еще раз повторяю, жители города Желтые Воды, любые вопросы газовой службе задавайте на наш сайт. Мы эти вопросы озвучим, и на круглом столе с представителем этого предприятия мы эти вопросы озвучим. Следующий вопрос, который интересует многих, это капитальный ремонт дорог в городе Желтые Воды. Мне задавали тут вопросы, например, такого характера. А вот как вы считаете, дороги делаются качественно или некачественно? Это, ну, знаете, это, как говорится, риторический вопрос. Как вы считаете, вот здесь в этом помещении достаточно люксов для того, чтобы нормально работать или недостаточно? Для того, чтобы определиться достаточно люксов, надо сначала взять люксметр, потом взять нормативы, проверить, люксметр должен соответствующим образом поверен, и после этого мы можем сказать, здесь достаточно люксов или нет. То же самое по дорогам. Для того, чтобы определиться с качеством дорог, надо провести определенное действие. То есть должны быть специалисты, которые должны выехать на место, проверить уровень уклона и так далее, и так далее еще раз повторюсь, по дорогам. Дороги с нашей стороны по качеству, ну, к сожалению, они не, практически не контролируются. Явные недостатки по дорогам мы в телефонном режиме или в письменном озвучиваем представителю облгосадминистрации или представителю подрядчика. Это явное нарушение, которое мы устраняет. Ну, по Первомайской, если вы видели, прилегающие зоны к переулкам от Первомайской, они были заделаны, потому что изначально было, я считаю, неправильно, потому что если бы оставили на зиму, вода бы скапливалась возле полотна дороги, лед разрывало бы полотно дороги. Поэтому это сделано, в том числе по моей личной просьбе. По моей личной просьбе было заасфальтировано круг возле ГМЗ. То есть они -то, это не входило в их планы, но они заасфальтировали, потому что я понимал, что если там вообще развалят дорогу, то будет непонятно, как заезжать вообще в город с пятихаток со стороны. По поводу ремонта остальных дорог, ну, например, дорога железнодорожная, есть проблемы с обочинами, мы стараемся на следующий год все это сделать, зафиксировать. И там посмотрим в проекты, если это входит, который подрядчик делал эту дорогу, тогда с силами подрядчика. Если обочина не входит, надо будет уточнять, тогда мы будем силами ПЖРО, либо силами другого предприятия, которое выиграет соответствующий тендер, будем делать обочины. Там, потому что, если вы заметили, в некоторых местах, там, где развалина юрза, есть небольшое скопление воды. Там, я понимаю, надо бульдозером просто сдвинуть этот грунт и получится все нормально. Возле меховой фабрики у нас всегда скапливалась вода. По моей личной просьбе с учетом проекта подняли уровень дорожного полотна, сделали соответствующий уклон, и во время даже сильного дождя я заезжал в город, вода там не стоит. Но есть другая проблема, это скопление воды вот там вот на обочине между клебозаводом, то, что мы называем забором, и меховой фабрикой. Но на следующий год мы планируем... Скорее всего, сделать соответствующий колодец, выложим там примерно, может быть, 10 или сколько-то кубов, или 100 даже кубов, при ямах такой с люком, для того, чтобы туда скапливалась вода. Потому что проблему по-другому не решить. В воде, в воде просто деваться некуда. По поводу улицы Дзержинского, э, или то, что сейчас называется улица Ярослава Мудрого. По улице Ярослава Мудрого подрядчиком сделано выравнивание того, что там было. Ну, это, вы же понимаете, то, что там было, это называется нечто по которому ездят еще автомобили и разбивают подвеску. Подрядчик сгладил то, что было. На следующий год весной подрядчик собирается полностью сделать так, как это должно быть. Даже если будет разрушено то, что он сейчас сгладил, по крайней мере, я всегда говорю, это же лучше, чем сделать забутовку. Ну, естественно, лучше. То, что подрядчик это все ликвидирует, потому что по-любому не закончится договор. И в конце концов, все дороги, которые в городе есть, договор у нас предусматривает гарантийный срок 5 лет. В течение 5 лет подрядчик обязан сделать. Но, по крайней мере, на следующий год, поскольку по Ярославу Мудрого договор продлен, в привязке, если Первомайская будет разрушаться вот там в конце, то подрядчик обязан будет ликвидироваться, потому что он никуда не денется, он привязан пока к улице Ярослава Мудрого. По поводу того, на как, при какой температуре должна ложиться э, дорога. Ну, если вы зайдете вообще нормативные документы, посмотрите, то дорога может ложиться, написано, при температуре ниже плюс 5. Но там есть оговорки. При температуре может быть снижена, если это теплая, но ну, это уже тонкости пошли, теплая смесь или холодная смесь. При этом можно еще подогревать каток, при этом можно добавлять присадки. В конце концов, температура, при которой может ложиться асфальтобетонная смесь, может доходить до минуса. Там минусы серьезные есть, но, ну, в принципе, там, когда ложили, нас где-то было плюс 5, было. Температура воздуха где-то была плюс 1, если вот не на солнце. Это по поводу того, э, тех дорог, которые делаются. По поводу планов на следующий год. По поводу планов на следующий год. Я пока их не озвучиваю, поскольку не прошло заседание сессии областного совета Днепетровской области. Планы, ну, очень серьезные. Если они подтвердятся, то теми темпами, которые в этом году начали, следующий год, и я думаю еще год-два, и в принципе все, город, все улицы города основные будут закатаны в асфальт. Вот, такие планы. Потому что меня уже спрашивали за улицу, в том числе и Буден, э, э, Грушевского, Франко 100% на следующий год, Гагарина 100% на следующий год, Маяковского меня спрашивали, и на улица будет. Вот. Единственная улица такая, как строители и другие там улицы, которые не, скажем, ну, не основные, они будут делаться, скорее всего, с нашими силами. Есть идея э, приобрести э, быушный асфальтоукладчик два катка приобрести и фрезу, которая срезает асфальт. Есть такая идея приобрести на управление ЖКХ, вот. но это пока идея. Цены пока приемлемые, вот, рассматривается вариант приобретения на управление ЖКХ техники, которая предназначена для проведения капитальных ремонтов в городе Желтые Воды. Потому что я понимаю, протяженность дорог в городе Желтые Воды примерно 200 километров и больше. На сегодня сделано там ну пусть даже 10-20 километров, вы же понимаете, еще в 10 раз осталось больше этих дорог сделать. Поэтому, ну и в конце концов, технику можно будет передавать в аренду. Техника будет бэушная по минимальной цене, я так понимаю, вот, так же как автогридер. Он 80 там какого-то года, который запустили и работает, он 80 там 3 или 87 -го года. Он в хорошем состоянии, рабочий, там если она не эксплуатировалась, не убивалась, то она будет работать еще N лет. По поводу тротуара. Много задается вопросов по тротуару. Вот недавно возник вопрос по тротуару по улице 8 Марта возле 10-й да я Мне было лет 10, я помню, это тротуар, вот эти деревья, тополя, которые там растут, они уже тогда этот тротуар разрушали. То есть это ну, понятно, что тротуары у нас в городе, особенно по улице Кропоткина, вот там, до не доходя до улицы Ярослава Мудрого, там тоже тросту, люди обходят уже по грунту, потому что там постоянно вода. Вот. Поэтому следующий год запланировано в том числе ремонт этих тротуаров. Но для меня прежде всего, пока приоритет, это дороги основные, потому что если мы тротуары сделаем, а автомобили будут ездить по ямам и вообще там вот как извините по улице по энтузиастов и по столбы, там вообще невозможно проехать даже маршрутному автобусу. То, ну, приоритет пока меня вот вот эти места, где маршрутные автобусы. У нас партизанская убита улица, у нас э, на Веселой Ивановке э, Владимира Великого и улица не сделана, где ездят маршрутные автобусы, где е, э, возят людей, где ходят люди в конце концов. То есть пока приоритеты такие. Но еще раз повторюсь, на следующий год предусмотрено и ремонт тротуаров тоже. По поводу защиты прав потребителей возникают вопросы, уже не первый раз возникают вопросы, как людям защититься от продавцов, от тех, кто предоставляет услуги. Защита прав потребителей шляется двумя способами. Это судебная защита и защита специализированной организации, инспекции. К сожалению, в городе Желтые воды такой инспекции нету. Инспекция, которая занимается защитой про потребителей, которая может приехать неожиданно в неплановую проверку сделать, наложить штрафы и так, далее, и так далее. И второй вариант это потребитель обращается в суд и, соответственно, решает свои вопросы через суд. То есть взыскивает там, ущерб причиненный, возвращает товар, расторгает договоры и так далее. И так далее. В бесполкоме пока так, представителя такой инспекции нет. Но э, месяц назад было дано поручение специалисту который занимается деятельностью с предпринимателями города, За, дано задание поехать в Криворог и посмотреть, как там осуществляется защита прав потребителей в мэрии в города Криворога. Поездка сделана, на сегодняшний момент этот человек готовит предложение о том, как в желтых водах сделать защиту про потребителей. То есть, скорее всего, мы пойдем по пути других городов, как это сделано. Создаются комиссии, которые будут выезжать, выходить на место, составлять протоколы и так далее, и так далее. То есть, по этому пути мы идем. Скажем, этот человек занимается защитой прав потребителя, но он не может составлять протокол, ну, не имеет права составлять протокол, вернее, и не имеет права привлекать к ответственности виновных лиц за нарушение прав потребителя. Но тем не менее, многие вопросы, я вам скажу честно, этот человек решает путем переговоров. Скажем, продали товар ненадлежащего качества, этот человек да, потребитель обращается ко мне с жалобой, я отписываю этому главному специалисту исполнительного комитета. Этот человек в силу своих связей звонит на предприятие, звонит в магазин и говорит, вот есть такая жалоба, просьба решить мирным путем, пожалуйста, путем уговоров. Но в конце концов многие вопросы решаются путем уговора, я вам скажу честно, потому что сейчас многие продавцы товаров все-таки находят консенсус с потребителями своими и стараются урегулировать спор без обращения в суд. Потому что они должны понимать, но ну, они это понимают, что если дело доходит до суда, то это является, ну, скажем, оглашением их недобросовестным. в конце концов, их это влияет негативно на имидж этого продавца. Вот даже интересно был один пример, я не буду говорить продавца товара, но, скажем, был продан некачественный товар. Человек обратился к нам, вышли на продавца. Продавец не только заменил товар на качественный, но еще дал компенсацию за причиненные моральное страдание. Вот такой было очень приятно было скажем, общаться с таким продавцом товара. И следующий вопрос, который касается новогодних праздников, Значит, все мероприятия, которые будут у нас сейчас находятся в стадии разработки, разработан план мероприятий на Новый год. Больше всего жителей города интересует вопрос елки. Я вот не знаю, честно говоря, почему этот вопрос настолько так беспокоит жителей. Ну, видно, привыкли. Я тоже в свое детство ходил на елку. Единственное, меня всегда пугал тот Дед Мороз и та Снегурочка, которые там были, потому что они вызывали у меня ужас нескрываемый. То есть я их всегда боялся почему-то. Ну, с детства такой у меня страх к этим к этим персонажам, которые там находятся. Еще раз повторюсь, елка, которая искусственная, которая устанавливалась у нас на площади мира, она не установлена в прошлом году по двум соображениям. Первое соображение – это безопасность жителей, которые будут находиться в районе этой елки. Я в 2013 году, 13 января, видел по телевидению несчастный случай, который произошел в, город, в городе Луганске, когда на площадь примерно такая, только, наверное, больше, как у нас в желтых водах, э, проехал автомобиль с пьяным водителем, врезался в толпу, смертельно травмировал женщину, там были травмы других людей, то же самое у нас. У нас раньше там, кто знает, не было АТБ, то есть не было вот этой торговой точки. После того, как эта торговая точка там появилась, там, естественно, стало движение автомобилей более серьезным. Обратившись к руководителю отдела ГАИ в городе Желтые Воды, я получил ответ, подтверждающий то, что обеспечить безопасность жителей, полную безопасность жителей, которые будут находиться на площади мира, можно только если полностью перекрыть движение. Перекрыть движение это можно либо бетонными блоками, либо там заборами и так далее. Вот. Мы это делать не стали, и поэтому перенесли празднество в другое место. Ну и кроме того, кто не понимает, мы хотели вот эту елку, которая устанавливалась у нас всегда, с моего детства поставить в этом году, например. Планировали в этом году поставить. Оказалось, что эта елка, она является небезопасной. Тот проектировщик, который обследовал эту елку, он сказал, как хорошо, что вы ее не установили в прошлом году, она могла просто завалиться. И в этой связи было принято решение осуществить закупку новой елки через прозору. На сегодня могу сказать, торги прошли, экономия на прозору на этой елке пока на сегодняшний день, день составляет экономия только 50 тысяч. Если продавец этой елки, первый, который выиграл, не обманывает нас по качеству и так далее, по конструкции, тогда 50 тысяч у нас останется денег для того, чтобы закупить дополнительные игрушки там и так далее, и так далее. Вот. Есть идея поставить эту елку в там, где мы планировали, в принципе, поставить елку, та, которая всегда стояла. Поставить со стороны ДК, это между памятником трем нашим известным Хмельницкому и так далее, которые на искусственном кургане и ДК, вот там поставить, в районе фонтана была идея поставить она сейчас остается то есть елка будет установлена там несколько причин первое есть возможность контролировать ситуацию есть возможность подвести электроэнергию есть возможность людям в конце концов ходить в туалеты и в конце концов там можно разместить торговые точки это но самое основное это подвод электрической энергии потому что мы хотели поставить там где памятник где фонтан с лягушками и с мальчиком. Мальчик там не писал у нас, мальчик у нас там держал рыбу. Вот. И мне казалось, что это щука вообще-то. Вот там планировалось поставить эту елку, но там есть проблема. Проблема заключается в том, что там нету просто подвода электрической энергии. Там требуется проектное усилие и денежное усилие для того, чтобы подвести кабель, сделать проект предварительно, подвести кабель и так далее. Там, где я сказал, это вот там, где старый тир у нас был, вот там есть Возможность подвести под елку электрическую энергию, в том числе для торговых точек, которые там будут находиться. Торгов... По поводу нового района, установки елки в новом районе. Я до сих пор помню эту историю с елкой, которая была не искусственная, а естественная, которая была закопана, потом она упала, потом ее поставили, потом в конце концов она засохла. Такого не будет. Мы, скорее всего, на следующий год приобретем подобную елку искусственную и тоже установим ее в новом районе. Но по новому району есть проблема. Вы должны понимать, это опять же подвод электрической энергии. Потому что там, где предполагается, там пока возможности нету. То есть, скорее всего, мы этим будем заниматься, но это еще не сегодня. В этом году пока вот, такая, вот такое предложение по поводу установки елки. Гирлянды у нас, которые были в прошлом году закуплены, остаются. По игрушкам есть несколько предложений, одно из них это закупить цветную бумагу, сделать из них банты и таким образом закрепить на елке, это будет дешево, красиво и эстетично, потому что если закупать игрушки, особенно стеклянные или пластиковые, ну они могут разбиться, стеклянные, а пластиковые в конце концов, они неизвестно как будут смотреться на этой елке, а гирлянды по-любому будут смотреться хоть так, вот так на любой елке, те которые мы покупали светодиодные. Вот. По поводу елки должны понимать, почему проблема серьезная. Мы когда вот эту елку хотели установить, вот старую елку, установить там, где мы сейчас планируем устанавливать вот эту купленную елку, то для того, чтобы установить эту ель в месте, которое мы приняли решение установить, требовали специальные исследования. Потому что елка ⁇ это высотная конструкция, и никто не, не даст гарантии, что она не упадет. Когда елку устанавливали на площади, когда она в один из годов просто наклонилась, никто не подумал о том, что ответственность за установку этой елки будет нести городская власть и в лице управления ЖКХ и коммунальные предприятие ПЖРО. Потому что елка высотная конструкция, металлическая, если она упала бы на детей, травмировала, вы же понимаете, последствия очень серьезные. Поэтому к этой работе был подключен, подключен проектировщик, который сказал, ту елку, которую устанавливали в позапрошлом году, и устанавливать в прошлом году уже нельзя было вообще. Конструкция не годится, она уже разламывается. Ну и кроме того, там пластиковые те имитаторы, которые имитировали и, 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 иголки, елки, они просто уже просто высыпались. Ну и кто не помнит, вот эти самые конструкции, они прикручивались проволоками. То есть, ну, поэтому решено просто купить нормальную елку, сертифицированную. Люди, которые имеют право ее установить, установят эту елку и будут нести ответственность за ее безопасность. Вот такая история с елкой.